Вітаю, з вами я Лідія Григорьєва і ми в телепрограмі продовжуємо информировать вас про економічні події. Залишайтесь с нами з телеканалом продовжимо говорити на тему економіки з гостем студії і студії Олександр Васильович Гаврич, Скадовський міський голова. Вітаю вас. Добре. Олександр Васильович, я хотіла, щоб сьогоднішній програмі підвели підсумку туристичного сезону. Які є особливості і які є результати в Скадовську? Ну, да, ми зустрічалися з вами протягом до туристичного до, початку сезон. да, сезону і ви сказали, ви, ви так мене допрашивали, який буде сезон. Я вам говорив, що посмотримо, який буде сезон. Ну, деякі підсилки оправдались Некоторые не оправдались, но в целом мы не ошиблись. Мы верили в то, что сезон будет, и он был. И если говорить о количественном составе приехавших отдыхающих, то практически не поменялся количественно, что в прошлом, что в позапрошлом году. Единственное, что сложилась общая социально-экономическая ситуация в стране на платежеспособность этих людей. Поэтому, конечно же, предприниматели города Скадовска и бюджет города недополучил то, что рассчитывал, потому что люди приехали не совсем готовы, во-первых, к той цене, которая сложилась вследствие скачка доллара, а во-вторых, ну, стабильность отсутствует. И если люди раньше приезжали там, скажем, на две, на три недели отдохнуть, то в этом году неделя, полторы отдыхали, уезжали. Хотя мы же прекрасно понимаем, что ради детей всегда найдется какая-то копейка, чтобы их оздоровить. Отрадно то, что в принципе работали организованные оздоровительные учреждения. Они в принципе были все заполнены. Более того, до сегодняшнего дня еще два в Скадовске работают. Дом отдыха Скадовск и Таврия принимают детей. Вот. И самое главное, что инфраструктура была полностью готова для того, чтобы принять это количество людей. И с точки зрения обеспечения водой, канализирования отходов и уборка мусора, работа тех предприятий, которые работают на индустрию развлечения, это имеется в виду и тот же дельфинарий, и тот же аквапарк, и те же рестораны, кафе и бары на берегу, на набережной находящиеся множество магазинов, супермаркетов, они были готовы к тому, чтобы принять этих людей и были готовы к тому, чтобы обеспечить их потребности. Но я еще раз говорю, что не все получили то, что хотели с точки зрения прибыли. Сезон за рахунок украинцев, россияне и белорусы приехали в эту оркуччини. Нет, в этом году не было практически. Наскільки вы правда, не они было не приехали? ни белорусов, не россиян, и причем, к сожалению, были у нас некоторые оздоровительные учреждения, которые много лет уже специализировались именно под белорусов, под русских, и они в этом году по ходу перестраивались, но не успели полностью перестроиться, потому что, ну, все произошло Довго очень, очень несчастно. Долго да. И я скажу, что я думаю, что это страх пройдет в следующем году, в следующем году должны приехать. Во всяком случае, белорусы, так это точно. Вот. Хотя больше сработало не то, что реалии, а именно вот эти слухи, нагнетание, и в том числе и в средствах массовой информации, оно абсолютно не нужно было. И иногда мы, как власть, перегибали палку, когда немножко там накручивали ситуацию. Поэтому выводы мы, я думаю, сделаем. И отрицательный опыт тоже опыт. Тому я думаю, що на січі год буде більш прагматично і более так відвісна будемо відноситися к тому ділу. І Олександр Васичка скажіть, чи приїхали до вас шанувальники Криму? Такі були очікування, що велика катеро, велика людей прийде саме на відпочинок до вас? Чи і чому вони не приїхали? Значит, ну, вы так задали вопрос, что в вопросе сразу ответ. На самом деле это не так. Приехали, потому что мы специально мониторили. Причем мониторили через наших волонтеров, которые прямо ходили, делали опрос. Не так много, как хотелось бы. Вначале, помните, говорили, что все, кто не поехал в Крым, поедут к нам есть были люди но нам далеко по условиям сервиса и по той инфраструктуре которая создана в крыму соперничать с ними но самое главное мы показали тем людям которые приехали а я знаю что они общаются с многими с теми кто туда ездил и они то положительное что у нас есть они донесут и они сказали о том что ну так а в чем проблема проблема только в одном мелкое море а все остальное на сегодняшний день город скадовск уже может представить даже самому взыскательному отдыхающему, который привык. Ну, конечно, природа крымская, море крымское. Хотя, с другой стороны, пляжи у нас лучше, чем в Крыму. Они намного удобнее и доступнее. Вот, поэтому есть свои нюансы. И я еще раз говорил и буду говорить об этом, что все только в наших руках. Как мы сумеем даже не сколько раскрутить, и так о нас уже многие знают, как мы сумеем подтвердить тот статус, который, о котором мы многом говорим и по телевидению, и в наших рекламных акциях, чтобы люди, которые приехали, не разочаровывались. Скажите, приватники встречали туристов, и какая была ценовая политика? Вы исследуете эту тему? Кстати, к чести этой категории предпринимателей, они не загнали цену в, на размещение, именно на жилье, особенно там, где мало комфортное, то есть не, не, не такие крупные гостиницы, в которых там есть все условия. Э, многие, у которых есть гостиницы, они сориентировались, э, мелкие море, начали строить бассейны, так в этом году несколько бассейнов уже открыли в этих гостиницах. То есть они сориентировались. А вот на берегу, к сожалению, предприниматели, которые работали, они загнали цену, погнали за тем, что доллар прыгнул, подняли цену, и очень высокие цены были, и зачастую мы наблюдали такую картину, что отдыхающие ходят по берегу а в бары в рестораны не заходят, потому что идут в супермаркет, идут на рынок, там покупают продукты, а вот в готовой продукции особо и, и не пользуются. То есть приватный сектор на, в этом выиграл, в этом сезоне? В принципе, да. В принципе, именно те, кто сориентировался и понял, что нужно зарабатывать не на цене, а на обороте, те заработали. Вы святкували 120 речи места. Вот каким цей был рік и как он вот такая дата уплывая на наступный сезон. Как ни странно, вообще мы даже были сомнения проводить этот праздник или нет, хотя они были потом напрочь отброшены, когда мы повстречались со многими представителями нашей общины, жителями Скадовска, различных возрастов, они все в один голос сказали, надо проводить. Это первое. Второе. Как ни странно, в той сложной ситуации, в которой была вся экономика страны, нам удалось в этом году очень много сделать за бюджетные деньги по благоустройству города. Это их строительство дорог, новых, 6 кварталов мы сделали. Это строительство татуаров больше полтора километра новых тротуаров мы сделали. Это ремонт крыш на многоэтажных домах. Четыре крыши мы сделали. Капитальный ремонт двух детских садиков. Открыли две группы в этих детских садиках. То есть, на фоне этих неплатежей казначейства нам удалось, в принципе, проработать. Во-первых, предприниматели, которые работали с нами, поверили нам. А потом нам удалось, в том числе при помощи областной администрации, провести эти платежи и рассчитаться на сегодняшний день практически по всем этим работам. Там осталось по дорогам за субвенции расплатиться. И э, вот э, в этом контексте мы и готовились к празднованию 120 летия Мы решили сделать основной, как бы такой э, э, эмоциональный э, ну, удар, если можно так сказать, не на то, что мы там сделаем великолепный праздник, а на то, что мы к этому празднику сделаем очень много Гарных таких справ. моментов, да, которые э, подтвердят, что мы действительно готовились к празднику, не просто вывесили пропорции, а сделали э, вещи, которые останутся на десятилетия. И, господар, вы у вас великий досить. Керівництво містом я б хотіла поговорити на тему інвестиційної приваблості. Дуже неспокійний цей рік, неспокійний і наступний рік. На ваш погляд, чи будуть інвестувати кошти підприємці в нові пансіонати, в нові готелі в розвиток інфраструктури, в покращення тих споруд, що є? Значить, я хотів би, щоб мої колеги. я имею в виду живущие в городе Скадовске, я всех жителей называю их своими коллегами, поняли, что сегодня единственное наше спасение – это в том, что мы сами должны что-то делать. Потому что ждать инвестиций со стороны Пока очень сложно. Я вот был буквально совсем недавно в Киеве, ездил на форум, на котором надеялся подписать договор о намерениях по строительству мусороперерабатывающего завода в городе Скадовске. Встречался там с иностранными инвесторами. У них у всех сквозит одно – закончатся проблемы на Востоке, тогда будем говорить о финансировании. Поэтому нам надо не ждать чего-то, каких-то денег откуда-то, а сегодня то, что заработал, вкладывать. И, э, слава Богу, складовщане это прекрасно понимают. Я даже вижу сейчас, казалось бы, вроде бы сезон затих, э, но потихонечку начинаются пристройки, достройки, капитальные ремонты, подготовка. Они видят, что город не сидит на месте и э, верят в то, что и в следующем году сезон будет, но, во всяком случае, не хуже, чем в этом Потому году. сезон сейчас не затыхает. А скажите, Тут из до нового сезона уже туристично. А как вы готовитесь до нового опалювального сезона, до зим, зимового периода? Ну, мы, вошли, мы вошли в него в этот сезон. Если, скажем, официально отопительный сезон начался с конца октября, то в наших коммунальных предприятиях, которые, за которые, как говорится, отвечает городской совет, мы начали отопительный сезон, как всегда, 15 октября. И детки в садиках пришли утром 16 в садик, и, как всегда, раздевались до трусиков, было тепло, и было все нормально. mal Потом чуть позже школы включились, включились все. У нас все коммунальные предприятия на автономном отоплении. И больница, и поликлиника, и школы, и детские сады. Поэтому вопросов нет. Что касается жилфонда многоэтажного, у нас уже много лет, последние, наверное, 7 лет полностью мы перешли на автономное отопление. Это было сложно, это было не всеми сразу понято, но на сегодняшний день мы видим, что мы были на правильном пути, и и на сегодняшний день каждый, как говорится, хозяин своего счастья. Если денег не хватает, можно немножко уменьшить и посидеть в прохладе. Но зато ты четко знаешь, что у тебя есть и тепло, и горячая вода, самое главное, которая сегодня не везде есть, а так двухконтурный котел стоит, ты немножко делаешь ее там не 70 градусов, а градусов 45-50, это уже нормально для того, чтобы и душ принять, и все остальное. Поэтому в этом плане единственная проблема, конечно, которая каждый год поднимается, это то, что в многоэтажных домах при отсутствии централизованного отопления есть же подсобные помещения, подвальные, подъезды и так далее. Поэтому мы ставим задачу нашему коммунальному предприятию, которое обслуживает многоэтажные дома, и они каждый год проводят такое очень большое утепление, перезастекление, утепление дверей, подвалов, чтобы коммуникации были в нормальном состоянии, могли нормально отработать в сезон морозов. Александр Васильевич, а вы думали про то, что может быть альтернативой газу? Выпадок того, если мы выстачить лимитивный газ. Знаете как, сегодня, вы сегодня это очень модная тема, но э, я скажу вам так. Значит, э, мое глубокое убеждение, что э, в, э, та страна будет нормально жить, в которой каждый выполняет свои функции. Э, я не понимаю того, когда правительство начинает рассказывать, что ну так не будет газа, поэтому думайте на местах, как его заменить. Вы должны сделать все, для того, чтобы этот газ был. Откуда вы его доставите на Украину? С космоса, с Арабских Эмиратов или с Саудовской Аравии? Это ваши проблемы. Вы должны доставить газ, а мы уже здесь будем на месте работать. Если бы я вот так вот собрал жителей из Кадовска и сказал, вы знаете, я вот так вот разругался с руководством коммунального предприятия, и они нам не дают воду. В этом году будем жить без воды. Давайте будем что-то думать, копать колодцы во дворах. Как бы восприняли жители меня как Я думаю, что вы уже в наступном сезоне уже головой бы не Даже Да швидше. Я хочу подякувати вам за розмову. Телеглядачам нагадати, що ось економічних новин був Скадовський міський голова Олександр Гавриш. На цьому все з вами була я, Лідія Григорьєва. Це були економічні новини. Мені залишається побажати вам не лише гарних фінансових новин, але і миру, і стабільності. Залишайтесь і надалі з телеканалом «Скіфія», адже інформаційний вечір на телеканалі Скіфія продовжується. Хай вам щастить. Побачимось.